компьютер нужен. Ну я тоже хочу поиграть в Майнкрафт. Ты лучше пойди пропылесось у себя в комнате, вот. Ты, мама, вот ты и пылесос. И что? Хочешь компьютер? Пропылесось. Хорошо. Ну что, пылесос, пора работать. Я тоже не хочу, но надо. Я уже пропылесосила. Как? Так быстро пропылесосила? Ну, а на кухне ты пропылесосила? Ну, мам! Ха, и что ты еще хочешь, прошла? Давай, давай, иди. Хорошо. О, а пылесос где? Опять мне его искать? О, ты уже дичь обжала. Хватит лечь, пора работать. О, боже, какой ты тяжелее. Фух, все. Ну что, на кухне все. Уже и на кухне чисто. А этот ковер, вот этот, да? Надо что же пропылесосить? Ну, он ведь чистый. Так, давай иди, а? Ну, хорошо, хорошо. А, вот же ты где. Хватит спать, давай работать. Извини, но мама вредничает. О, кто-то позвонил. Меня не надо. Я все поняла. Все свои ошибки. Что это? Ты отдыхай. Я сама все уберу. Мгм. Смотри. Мама! Что, моя девочка? Я сегодня принцесса. А? Принцесса Несмеяна. Не Смеяна? И я хочу платье, как у принцессы. Ага, сейчас. Вот, выбирай. Не-а. Другое хочу. Золотое. Ага. Вот какое золотое. Это подойдет.
Угу. Вот. Конечно, нет. Хм. Может, тогда это? Да, подходит. Фух. Скучно мне. Угу. Вот что у меня есть. Не смешно. Теперь мне холодно. Теперь мне жалко. Угу. Все, достаточно. Теперь есть хочу. Вот. Принцесса это не едят. А сынок буду. Наелась. Фух. А теперь принца давай. А вот и принц. Нет, нет, нет. Ну что, ты несешь мне платье? А ты уроки сделала? А? Учись, учись, а королевой буду я. А? Учись, учись. Как грязно! Что делать? А пойдем в гости, там где чисто. Пожалуй, чуть-чуть. Привет, а я в гости тут приехала. Я тут подумала, что поживу немножко, недельку-другую. Ну, плохоти. Ай-яй-яй. Хочу кушать. Еду. Рыбку я люблю. Сладенького хочу. Кексик. Еще хочу. Фух, ну кажись, наелась. Какие платьички красивые! О, красота! Ого, какое блестящее! Класс! Ой, какая оранжевая! Ай-яй-яй. О, сколько игрушек! Игру! Медведь!
понимаю, что я себя нехорошо вела. Но зато я знаю точно, что нужно делать. Но мне нужна твоя помощь. Поможешь? Ну, конечно, мы же друзья! Спасибо тебе, что ты помогла мне убраться. Пока!